Ярцевские злодеи. Ярцевские злодеи. Хоть привязывай на самую... На самую привязывай железную, бетонную. Все равно оборвут гады. Это народ такой подлый. Видишь, только построили, блядь, уже. Уже все сломали. Да. И ломали, по-моему, взрослые, не дети. Завистью взрослых подонков. Вроде квадрат сделали у Ярцы. Как там сделали? Сломали все гады. Подлые люди. Ну, люди же видели, соседи, что творится. Видишь, тут сломали, дощечку выбили. Там сломали, на попа поставили. Что, не видели, четыре дома, что кто-то ошалевал. Так, ломался. Тут же постоянно на свет. Чего никто не вызвал, не наказали злодею. Это родной город Ярцево называется. Живем в таких вот условиях собачьих. Среди подонков, завистников. Да. Выживание.